Привет, привет, мои зрители. Началось утро. Ох, буйное. Дюшка. А в коробке кто? Малыш. Куда малыша дела? Фунтик. Где малыш? М? Вылез. Что, малыш? Птички полетели? Ай, много птичек сегодня будет. Ты хочешь на окошко? Так бежи. Давай. Кто там? Птички. Ну не пугай же ты их. Здрасте. Новинка какая-то. Что это такое? М? Еще один охотник. Не видать мне птичек, как своих ушей. Все птички разбежались. Кто это творит такое? М? Малыш? Не знаешь, чем заняться. Понятно. Фунтик, ты чего сюда забрался? М? Сказали воду нам набрать. Тревога. Вот скажи, Фунтик, помогаю воду набирать. То вдруг чего? А? Что там? Пока ситуация непонятная. Буду завтракать. Что ж там, покрутила телефон от переживаний, наверное. Что ж летит. В общем, пока будем завтракать. Коты, смотрю, притихли. Уши навострили. Что ж летает, значит. Ой, как страшно. Кот там мяукает. Так, малыш, тише. Это котенку бездомному. Сейчас будем кормить его. О, хвостики.
Хвостики какие жирные. Фунтик, а тебе зачем? Вы ели уже. Сказали, сейчас еще свет отключат. Воду закипятила. Не знаю, может и отключат. Кто его знает, что будет. Чего нам ждать? Воду набрала. Коты бесятся. Им чего? Вон. Ходят, бродят. Что, мои хорошие? Хочется сказать доброе утро. Какое-то оно такое тревожное утро, скажем так. Все будет хорошо. Все. Пусть у всех будут выходные удачные. Отдыхаем. Все. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Пока-пока.